Всем привет, дорогие друзья! Э, хочу вам показать топ-новые темы для вашего хайпера Ставьте лайк. Заходим в наше приложение темы. Подписку на мой YouTube канал. И заходим, э, в этого девочка нажимаем. Радио темы заходим. И первая тема, где называется... По". Так, нажимаем, применяем. Тема занимает 12,2 мегабайта. Э, тема у нас почти э, так применилась, адаптируется. Так, дорогие друзья, и выходим на на Рабочий стол. Так, дорогие друзья. 12 и 2 мегабайта. Неплохо. Первая тема. Так, видим, дорогие друзья, что на рабочем столе видим огромные иконки. Напоминает Google или iPhone, так тоже Неплохо. Такие круглые иконки. Измененные. И виджет у нас тоже, дорогие друзья. И обои сначала такие вот обои, дорогие друзья. На рабочем столе, дорогие друзья, видим такие цвета с черным. Дорогие, видим виджет часовой, где тоже. И живой виджет видим с часами тоже. На рабочем столе, дорогие друзья, так дальше. И, так, и, иконки не тоже, сильно пририсованный крашены и так дальше. Чтобы э, наших настроек. Заходим в настро наших настроек, так, стиль настроек стал измененный. Напоминаю, это HyperRes тоже. Сильно измененно или от iPhone, или Google, или, ну, и целом, как. Но ну, и настройки, стиль, настроек сильно измененно, кастомно перерисовано. Мне понравилось тоже. Стиль настроек измененный. Так дальше, чуть не тоже. Ну, чтобы по что только уведомлений. Так, столько уведомлений стало же, дорогие друзья, э, измененные. И э, статус бар измененный, дорогие друзья, тоже. Такой необычный круглый статус бар, э, зарядки батареи тоже измененный. И, и Wi-Fi, фонарика, звука, Bluetooth, яркость, там тоже измененный, прозрачный, или нет. Ну и, и так, ну как бы так стали. но... Ну и, и регулировка яркости тоже. Я решил полет. Регулировка яркости, яркости тоже. Измененный, дорогие друзья. Ну, регулировка яркости тоже. Измененный в этой теме. Ну и так дальше. Смотрим вторая тема. Вторая тема будет называться тема. Заходим. Ну, дорогие друзья. Так, вторая тема. Называется ламбаки, Так, применяем. 15 мегабайт занимает. Тема. Так, дальше ламб, ламбаки. Тема неплохая, но понравится. Кастомизацию. Смотрим. 15 мегабайт. Дорогие друзья, так. Э -э выходим на работу. Так, видим, дорогие друзья, так, выходим. Видим стиль икона код Ванюай, по-моему, напоминает. Тот 8 или каких-то, или 7. Ну, э и обои от айфона на рабочем столе. А обои айфоновские тори. Стиль так дальше, измененные на рабочем столе. И иконки тори. Измененные так дальше от... Samsung, дорогие друзья, некоторые от это у от, от Xiaomi, там от некоторые от Samsung измененные. Ну и виджет часов І календаря, ну, погоди погоду нету. Не погоди нету календаря, тільки часов е, э, календаря І э, обоє изменены э, від э, iPhone. Штопка кастомизации настроек. Настройки так смотрим. Стали стандартні, ну стены настройки стали стандартный. так і стали стандартні. Штопка кастомизации, шторки уведомления. Шторка уведомлений стала измененной, дорогие друзья. Статус бар от айфона, дорогие друзья. Хочу вам рассказать. И Wi-Fi версия, дорогие друзья. Все, ну, Wi-Fi, дорогие друзья. Так сказать, Wi-Fi, фонарик. Так регулировка звука, Bluetooth, яркость, все изменено. И полета. Ну, стали значки столько удавления стали синего цвета, измененные и так дальше. И регулировка яркости тоже измененные. Ну и значки стали синего цвета, столько удавлений стали изменены и так дальше. И, ну, и все изменено. Ну, стиль не понравился. Эта тема тоже понравилась. Смотрим третья тема. Третья тема тоже вам понравится. Доходим в тему раздела, Так. И третья тема э, называется Dog Fruit третья тема Drug Fruit применяю так 10 мегабайт занимает данная тема так dog Fruit э, так это третья тема в этом выпуске дорогие друзья лепите лайк и э, же так две темы мы применили третья, так дорогие друзья четыре две четыре пять э, четыре э, темы и 5 так dog Fruit применяем тоже смотрим ходим на работу так, видим, эм, стиль настроек стал... Э, стал... Э, стиль... стиль э, э, так, иконок на рабочем столе сначала, по Стиль э, настроек э, Так, э, э, иконок э, стал, э, приужание стал измененное, на рабочем столе тоже. Напоминает от iPhone и от HyperSt. Но стиль... Э, э, не, так, дорогие друзья, иконок стал измененный, дорогие друзья, стиль значки тоже. Какие-то вот, измененные, сильные, даже на рабочем столе тоже неплохие. И обои от iPhone 17 или какого-то, дорогие друзья. или нет, это обои не от 17-го айфона, а дорогие два от э, Hyper, от Xiaomi, Xiaomi 17-го обои тоже здесь. То есть такие вот фиолетового цвета тоже изменены и так далее. И виджет часов, и календаря дня тоже изменены. Ну и значки тоже сильно перерисованы и так дальше. Такие вот значки на рабочем столе. Так, чтоб кастомизации наших настроек. Э, настройки заходим настройки видим такие из огромные так, из -на, из настройки тут здесь значки так что э, э, все огромные э, настройки измененные тоже прорисованные стильные измененные кастомизации настройки измененные лайк ставьте стоп кастомизации шторки уведомлений шторка уведомлений стала измененные ну где-то не значки измененные а сама статус бар измененные дорогие друзья вот iphone и так дальше Ш ты смотрим так, дорогие друзья, четвертая тема. Четвертая тема. Дорогие друзья, лайк улепите. Так, четвертая тема. М -м -м, называется, применяем так. Ра ему мук. Так, как, как называется, э, Ну, тема называется Ра ему или как Ра ему Применяем. Так, дальше. 32,3 мегабайта. Это уже есть много. Это немного, но так и э, ну, немножко есть уже эту тема. Так, кто-то средний, кто-то занимает. Так, мегабайты. Ходим. На рабочий стол видим, так дорогие друзья, выходим и э, видим, э, так, э, э, иконки на рабочей столе, значки от Samsung, э, Banyo, по-моему 8, измененные и обои, такие вот в виде какого-то пустыни или что, и неба какого-то серого, или как на рабочем столе. И виде часов и календаря, но погоды нету. Так, все кастомно перерисовано, стиль значков и обоев. Смотрим, э, э, кастомизации, шторк, э, так, настройки сначала. Так, настройки стали изменены. От Samsung Vanyway, по-моему, 7 или 8. 8, по-моему. Ну, и, и стиль настроек э, стал изменен и так дальше. Дорогие друзья, лайк улепите. Ну, настройки, стиль настройки изменены и прорисован. Так дальше. Изменены. Шапка, стабилизации. шторки, уведомлений. Шторка, уведомлений стали измененные. И видим, дорогие друзья, Wi-Fi, блю... фонарика в виде звука, блютуза, яр... э, регулировка яркости и ремпуляр тоже изменены немножко. Ну, не, не так, но ну, не изменены. Не, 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 вообще не изменены. Только статус бар измененный, дорогие друзья, на работе, так, шторки удомлений. И регулировка яркости тоже изменены. шторки удомлений, ну шторки удомлений тоже. Трошки, э, немножко, немножко изменённые. Так, пятая тема. Пятая тема, заходим в тему, и тема, смотрим э, Infinity. Infinity, так, Infinity тема. Называйте X. Применяем. 18 и 5 мегабайт, дорогие друзья. Так, стоит... Напоминаю тема, так, дорогие друзья. Сейчас, применя... Сейчас адаптируйте тема. Так дальше. Так дальше. Так применяется. Так дальше. Выходим на рабочий стол, дорогие друзья. Infinity X. А тема занимает 18 и 5 мегабайт. 100 такого вот, 18 5 мегабайт. Выходим на рабочий стол. Видим э э э, такие вот значки, напоминается от такого смартфона хотенькое, или или -e, как называется правильно. Э -э правильно, напишите в комментариях. Такие вот черного цвета, значки измененные и пририсованные. Ну и боя серого цвета тоже на рабочем столе. Я вижу, что нет никакого измененного, не видно. Что по кастомизации настроек, заходим у настройки. Так, дорогие друзья, заходим в настройки, видим стиль настроек стандартный, но ничего не измененный стиль настроек э, стандартный. тогда что, кастомизации шторка уведомлений шторка уведомлений, дорогие друзья, уже э, э, стало, дорогие друзья, э, хочу сказать стандартный, но немножко измененный, дорогие друзья, э, э, здесь огромный стал звук и так это видно, и здесь измененный статус бар, дорогие друзья. ну шторка уведомлений поставлена себе не измененный. тогда слава, дорогие друзья. Вот такие вот топ темы показал для вашего же, э, для вашего Xiaomi Hyper S. Вам понравится рубрика, ставьте лайк, подписку на мой YouTube канал, если понравится эта рубрика. Я вам сделаю такие темы в следующий раз, можете зайти в темы, дорогие друзья, и можете такие вот топ темы, можете скачивать. 2005 года, дорогие друзья, такие вот мы темы применили, ставьте лайк, и дорогие друзья, э, так, 5 тем, сколько мы применили, 4, так, 4. Четыре теми, из 4 Четыре 4, 5 пять и сколько? Четыре пять тем там. Такие вот темы показал. Ставьте лайком, понравилась рубрика. И дорогие друзья. Всем чао. Увидимся в новых видеороликах. Дорогие друзья, влепите лайк и всем пока. До скорых топ тема, пока понравится такая же рубрика. на сегодняшний день. Такие вот топ темы. Можете скачивать, поменять всем. Чао, дорогие э -э друзья. Такая тема понравится. Можете как, применять, делайте. Заходите, мойте все шторки, все можете проверять и применять. Ладно, лепите лайка И всем чао. До скорых встреч. Чао.